Я не смог стать твоим зятем, зато ты будешь моей невесткой. Судьба повелела нам стать родственниками. Это отрицательная сторона дела. Почему ты выходишь за дядю, Виктор? Что за вопросы? Я люблю его. Если ты так быстро приняла решение, значит, это сумасшедшая любовь. Абсолютно верно. Прекрасно. Что за коробка? Старые воспоминания. От Бихлюля. В тебе есть что-то, чего не разгадаешь. То, что сводит человека с ума. Почему же ты не избавилась от дурацкой записки, когда вышла замуж? Почему дурацкая? Это воспоминание. Я испытала с ним что-то особенное, что-то замечательное. Возможно, он привлекал меня, потому что он не был окончательно доступным. Я смотрю, ты опять ждала меня? Иди спать, ты говоришь чушь. Я сам не отдаю отчет своим действиям. Виктор. Да. Люблю. Пьяница. Я хочу, чтобы ты была моей хотя бы на один день. Зная, что испытаю муки. Зная, что это невозможно. Я с безумной силой хочу тебя. И я не могу себя остановить. Замолчи, пожалуйста. Забудь, забудем. Что ты загадала? Попросила, чтобы в моей жизни не было сожалений. Не прикасайся ко мне. Я не выдерживаю. Я боюсь возненавидеть дядю. Я боюсь себя. Я очень стараюсь. Стараюсь не думать о тебе, не получается. Я борюсь, не выходит. Давай убежим отсюда, оставив всех и все позади. Я знал, что на тебя можно положиться. Я не могу так поступить. Вчера ночью я обрадовала твоего дядю, мы помирились. Я полностью ему отдалась. Чего ты сейчас добиваешься? Зачем ты мне это говоришь? Я ненавижу тебя. Уверена? Рядом с Бихлюлем она была похожа на порхающую бабочку. А как они подходят друг другу? Я люблю тебя. Виктор, я не хочу тебя никуда отпускать. Я безумно люблю тебя. Я безумно люблю тебя. Thank you.
Аднан вынудил меня. Я не могла сопротивляться. Я всех ненавижу. Я не останусь в этом доме. Я не принадлежу этому месту. Я принадлежу тебе, Бихлюли. Или ты хочешь продолжать эти отношения, полагаясь на дядю? Понятно. Ты трус. Я так по тебе соскучился. Ненавижу тебя. Почему я не могу тебе противиться? Почему поддаюсь тебе, хотя так зла на тебя? И так ненавижу тебя. Потому что это любовь. Бихлюль и Нихал поженятся, Бехтар. Что такое? Тебе стало жалко ее? Ты не думаешь о людях, которым мы причинили зло. А как же это называлось? Любовь? Нихал больше меня заслуживает эту цепочку своей невинной любовью. Тебе ее не жаль? Ты хороший человек, Бихлюль. Ты губишь свою жизнь, так как думаешь обо мне. Только обо мне. Больше нет такого понятия, как мы. Я виновата. Я виновата душой и сердцем. И душой, и сердцем. Я только сегодня поняла, что такое сожаление. Я только сегодня поняла, что такое сожаление. Если бы мы с тобой встретились в других условиях, в другое время. Пусть хоть весь мир перевернется, мне все равно. Бихлюль, не уходи! Бихлюль! Ты убиваешь меня, чтобы спасти ее. Почему я? Нихал — цветок, который легко может завять. А Бехтер? Бехтер. Я страдаю, мама. Ты готов смириться с мыслью, что потеряешь меня? Нет. Меня. Твою Бехтер. Ты был моим сыном.